Позвольте от района администрации, от главы администрации района Першина Владимир Васильевича, от себя лично, от всего коллектива поздравить вас с юбилеем. Сегодня у нас у вас юбилей, символичный день. Очень приятно вручить вам правительственное поздравление от Владимира Путина. От души поздравляю вас с юбилеем. Вы с честью прошли через тяжелейшие испытания Великой Отечественной войны. Проявили стойкость и мужество из таких ратных и трудовых подвигов, из личного вклада каждого человека во все времена складывалась история нашей страны, ее побед и достижений. И сегодня ваш жизненный путь по праву служит примером для подрастающего поколения. Желаю вам здоровья, благополучия и всего самого доброго. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Спасибо. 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 Здоровья вам, счастья, долгих лет жизни, и самое главное, чтобы побольше оставались с нами и служили ярким примером для нас. Советы ветеранов района, скромный подарок, ну и пожелания. Ну и больше. До 100 лет. До 100, ну, много. До 100. Ничего, ничего, до 100 лет. Много. Но если много, то две пятилетки, это меньше. Здоровья вам, здоровья, еще раз здоровья. А вас в армии в каком забрали году? Сразу после объявления войны, да? Я попал на войну в марте месяца 42 -го. Под Калинин. Калинин взяли, и я тут. Меня призывали из Челябинска. Там узнал, что в армии не берут. Я на за заводе работал. Военный завод был? Да, он танки выпускали. И я бежать. Меня в Челябинске задержали. Хотя лучше, потому что там бронь. Вот никого. Ну и бежать домой. Оттуда возьму, вот отсюда в армии. Забрали в Челябинск. Ясно. Вот так вот получилось. В этом году ветеранам, отмечающим юбилей, от правительства Нижегородской области, приготовлена еще одна награда. Это памятный орден и монеты, на которых изображены все четыре Горьковских завода, круглосуточно работавших на победу в годы Великой Отечественной войны.